Вера Хамидуллина под Вязьмой. Здесь шли жестокие бои, и воздух смерти был пропитан. Поди узнай, где тут свои, и кто живой, а кто убитый. Под Вязьмой редкие леса, поля, речушки до болота. Здесь ход войны переписать, что под огнем врага пехота. Под артобстрел, под пулемет, под танки, под автоматы. Назад ни шагу, лишь вперед. Вперед к победе шли солдаты. 17 месяцев боев, потери шли на миллионы. Всех мы имен не назовем, имен солдатских медальонов. Всех окруженных, обреченных, расстрелянных или плененных. Благодаря кому живем в стране, их жизнь спасена.